Власть, ох, как сладко и опасно в духовном и мирском предназначении. Не может быть святой, все это басни, иначе участь у нее плачевна. Под куколь патриарши столько муки, натянет к вечеру таких переживаний. Для мироварника достаточно и мухи, чтобы зловоние не отмыть и в бане. Всегда найдется крепче и умнее, и не один, а с думой, с комитетом. Примерит то, чем почуют свиней, на шее главного, а то и с пистолетом. Власть захватить, а позже удержать, в наследство отпрыску и внукам легитимно. Но снова заговор, и с росчерком ножа карабкается лысенький политик. Духовное владычество опаснее, страшнее, смертельнее, нежели мирское. Да превратится в щуку дохленький карасик, теперь волк, ястреб, более раскован. Теперь не просто, чтоб уничижали. Хотел бы, да утроба не позволит. Не надрывайся толстыми крижами, не смотрятся на пухленьком мозоли. Чем выше власть, тем ниже по ступеням, с одышкой переворачивается душем. Им некогда послушать пташек пение, им некогда свой стон души послушать. Отречься разом, разорви все путы, вернуться на исходное к нулю. Пойдет на это идиоты глупые, а умный любит почести салют. Зазубринкой удочка вошла, обратный ход получится дыра. В раздумье уши опустил и шаг. А не подумает ли кто, что я дурак? 1 октября 2003 года.